Здравствуйте, уважаемые коллеги. Мы начинаем после матчевую пресс-конференцию и первым предоставляем слово тренеру гостей Санжару Роману Николаевичу. Ну, мы вас поздравляем с победой, нелегкой победой. Я ожидаю ваш комментарий. Мы тщательно готовились к этой, к этой, игре, знали, что команда Украины ком. У них достаточно хорошая, длинная, беспроигрышная серия в домашних стенах. Команда, команда организована, болевитая, поэтому мы настраивали сильно на эту игру. Плюс мы э, потеряли очки в двух предстоящих матчах с Титаном, пропустили его на последней минуте. Э, после двух ничьих нам хотелось прервать эту ну, для нас не очень хорошую серию и выиграть. Поэтому с двух сторон проходила в таком, ну, можно сказать, в равном ключе. Где-то мы могли забить гол, где-то где -то могли пропустить. То есть, э, но при такой достаточно, можно сказать, равной игре, все-таки нам удалось дожать, забить и то гол и заработать три Вопросы будут? шлитанка пожалуйста, можно, Александр. Можно посмотреть телевидение. Скажите, вот, насколько нам известно, в вашей команде поставлена задача выйти в премьер-лигу. Нашей команде не поставлена задача не, не поставлена задача высшую лигу. Просто я еще раз просто повторюсь. Просто так как мы находимся вверху турнирной <как> турнир на таблицы, естественно, каждый из ребят мечтает попасть туда. Это наверное, мечта каждого футболиста поиграть в высшей лиге ну, немножко на другом уровне. Поэтому да, в подсознании каждого из, из, из ребят. Туда стремиться, но руководство клуба конкретно задачу не ставило перед командой. А не получится ли так, как было со составе То есть в принципе вы занимаете первое место и не выходите. Вы, вы знаете, ну я считаю, что очень рано говорить на эту тему. Почему? Потому что прошла только да, по сути только первый матч второго круга. Поэтому еще впереди много матчей, и я считаю, что очень ну, сильно рано еще о чем-то говорить. Ну, для начала надо выиграть, а потом уже, ну, наверное, это вопросы руководства и так далее. Только что, что касается инфраструктуры нашей, да, я думаю, что она находится на, на должном уровне. А то, что, допустим, потянем ли мы игрой в первую очередь премьер-лигу, это уже другой вопрос. Еще вопрос есть? Поздравляем еще раз с победой. Желаем вам удачи. Спасибо, Спасибо вам.